Привет, друзья! Подписывайтесь на наш телеграм-канал, становитесь спонсорами на ютубе, кнопка и ссылка под видео. Президент Молдовы Майя Санду заявила, что страна способна за 2 года стать полностью энергетически независимой от России. Об этом сообщает канал Молдова-1 со ссылкой на заявление Санду во время телешоу. Президент подчеркнула, что инвестиции в возобновляемую энергетику и энергоэффективность очень важны для Молдовы. По ее словам, этот факт даже будет способствовать усилению рычагов регулирования приднестровского конфликта. Я думаю, что с энергетической стороны то, что мы наращиваем эту независимость и в какой-то момент вообще перестанем зависеть от Российской Федерации, увеличивает наши рычаги влияния, в том числе и в этом процессе регулирования приднестровского конфликта, сказала Санду. Она добавила, что Молдова практически независима от газа в РФ и заметила: безусловно, мы зависим от рыночных цен, и все еще существует волатильность. Цены все еще высокие, нам нужно инвестировать в возобновляемые источники энергии, в энергоэффективность. Все эти вещи происходят. Их невозможно сделать за полгода, но через 2 года, когда мы завершим проект Кишинев-Вулкане, что у нас будет полная энергетическая независимость от РФ, заявила президентка. Напомним, ранее вместе с лидерами других государств Майя Санду поддержала создание специального международного трибунала для расследования преступлений, совершенных российской армией против Украины. Республика Молдова присоединяется к декларации, принятой по итогам саммита. Преступления против человечности должны быть задокументированы, а виновные понести наказание. Без справедливости у нас не может быть мира, отмечается в сообщении пресс-службы главы государства. Президент Украины Владимир Зеленский благодарит народ Республики Молдова за поддержку Украины с момента начала военного вторжения РФ более года назад. По словам Владимира Зеленского, и Киев, и Кишинев будут продолжать делать все необходимое для построения дружественных отношений между двумя странами. Президент Украины опубликовал видеозапись сегодняшней встречи с президентом Республики Молдова Майей Санду, которая находится с необъявленным ранее визитом в Украине. Согласно сообщению Владимира Зеленского, основными темами, которые обсудили два лидера, были двустороннее сотрудничество между двумя странами и возникшие проблемы, а также европейская интеграция Украины и Республики Молдова. Отдельное внимание, согласно сообщению, было уделено теме создания специального трибунала по агрессии Российской Федерации против Украины. Мы продолжаем делать все необходимое для построения дружественных и тесных отношений между нашими государствами. Благодарим вас за поддержку и солидарность. Республики Молдова с народом Украины, говорится в сообщении, опубликованном президентом Украины. Уточним, что президент Республики Молдова Майя Санду посетила Украину. Глава государства приняла участие в саммите Буча-2023 спустя год после освобождения города от российской оккупации и разоблачения зверств, совершенных российской армией. Преступления против человечества должны быть наказаны, заявила Майя Санду, почтив память жертв массовых убийств в пригороде Киева. Спустя год после обнародования преступлений президент Владимир Зеленский опубликовал видеосвидетельство из украинского города Буча, который стал символом зверств российских военных в Украине. Владимир Зеленский заявил, что украинцы никогда не простят тех, кто совершил зверство. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь газета всегда с вами. До встречи.